днях Владимир Соловьев в эфире Вести ФМ оскорбил слушателей из Татарстана, потребовал опозорить Татарстан и пригрозил ему проверкой на предмет связи с террористической организацией Даиш. Вот как вы считаете, уместно ли телеведущему в федеральном эфире связывать жителей республики с террористами и к чему могут привести такие аналогии? Ну, наверное, я не могу давать оценку деятельности телеведущего, у него есть свой работодатель, который может давать оценку деятельности его профессиональной. И здесь я видела этот кусок, о котором вы говорите, ровно в том количестве, в том доступе, который он есть в общем. То есть у меня нет представления, там, в каком контексте это была переписка, где ему ответили. Я только видела ровно то, что сейчас есть в интернете. Я думаю и очень надеюсь, что все-таки, так как господин Соловьев очень опытный человек, я очень надеюсь, что он не проводил аналогии, так получилось. Это случайно, но с точки зрения, насколько я знаю, господин Соловьев ведет большое количество курсов по мастерству диалога, конфликта. Я думаю, что все-таки на самом деле не очень честно вступать в конфликт со своим оппонентом публично через уважаемую радиостанцию, которая вещает на всю страну, когда твой оппонент не может тебе ответить. В этом смысле, конечно, это, наверное, не совсем честно. А по содержательной части я не могу судить, потому что я видела ровно то, что есть в интернете, небольшой фрагмент. Что там предвкушало, скажем так, этот конфликт, что было написано подробно, в каком контексте, мы, к сожалению, этого не знаем. Но хочется надеяться, что это все-таки не аналогия.